Вот у нас вот такой вот сегодня ураган за окном. Не знаю, видно, не видно, что-то на фотоаппарате, на этом так не видно. Вот смотрите, какой у нас ураган за окном сегодня. Он все деревья гнет, трава аж отваливается. Прям капец сегодня. Даже штормовое предупреждение было. Видите, что творится у нас сегодня. Естественно, будем дома сидеть. Никуда не пойдем. Видно по деревьям, да? Прям на макушке. Но вот на камере даже так не видно. А на самом деле, когда смотришь в окно, аж прям страшно, что там такое творится. Прям ураганище. По траве, может быть, заметно, да? Так что сегодня будем сидеть дома. Сегодня у нас будут домашние дела. Птички стайками туда-сюда, туда-сюда. Так, смотрите, у нас мало того, что ураганный ветер, так еще метет жутко. Прям, не знаю, видно, не видно, но прям там такое снежище уже метет. А сегодня уже 3 марта. Смотрите, прям такое вот ураганище. Почему-то на камеру так сильно не видно, что там творится. Вот. И еще и снег, смотрите, повалил. За окном у нас еще и снег. Да, 3 марта не выйти вообще с детьми на улицу. Метет прям вообще конкретно метет. Завывает все за окном. Деревья вон все аж качаются. Ой, вообще страшная прям метель. Да, 3 марта в Сибири. Вот так бывает. Ой, смотрите, я подошла к другому окну. Думаю, может, тут лучше будет видно, какая у нас сегодня метель. Смотрите, вон туда вдаль. Смотрите, даже елок не видно. Это вот так у нас метет снег. Да-да, сегодня 3 марта, 3-й день весны, а у нас конкретная зимушка, зима просто. Метель вообще капец. Это у нас такие окна грязные с той стороны. Прям потеки. Вообще жутко. Смотрите, машина вот едет, фарами светит, прямо заметает. Такая у нас метель. Такая вот у нас весна в Сибири. Вот так у нас стало буквально за секунду. Заморозилось все окно. А на улице там прям дикий ужас, что происходит. Буквально за 20 минут замело просто все. Там вон люди идут, их даже просто не видно. Вот такой вот у нас весенний денек. Там страшно, прям бушует что-то, буря прям. У нас даже МЧС сегодня сделал предупреждение. Люди там, видно, идут, прям все скрючились. Значит, попробую приблизить. Видите, как там идут люди? Все в капюшоне, замурованные, пригнувшись, еле. Меня ребенок шатает, поэтому вот так. И видите, прям согнувшись, там все пурга прям метет. Да, вот так вот у нас. Весенний, вот, ребята, денечек. У нас сегодня, я уже показывала, ураган был, мело-мело. И в итоге он даже машина у нас застряла. Вон там стоит какая-то машина, вон мужики выбежали. Они в итоге застряли. И это 3-й день весны, ребят. 3 марта сегодня. Вон мужики выталкивают. Помогают ему. Вот такие у нас сугробища, так намело. 3 марта. Молодцы. Помогли. Не остались равнодушными, правильно. Вот такой вот у нас весенний денек. Все, выехала машинка, поехала. Молодцы, ребят.
Так что представляете, что у нас тут творится? Вот такие вот сугробы ураганистые. Да. Вот так у нас здесь. Весна в Сибири. Жестокая весна. Видите, там как заносит прям машины. Такая вот колеища там. Намело очистить явно уже, видимо, не будут. У нас с этим делом тут не очень. Вон прям разъехаться даже машины не могут. Вот так вот здесь намело. Вон прям ужас какой-то. Еле едут там машинки. Да, весна, весна. Зима не дает нам никак к весне готовится. Такая вот наледь у нас на окнах сегодня из этого урагана и метели. Вон ветрище так и продолжается. Видно по деревьям. Замучила я вас сегодня этой метелью уже, снегом, холодом. Ну да, вот теперь еще машины застревают. Что есть, то есть, тем и делимся. Вот тут у нас опять застряли, он еле вытолкали ребят. И у нас дорога постоянно, тут все застревают. Замело так, то он опять люди застряли, сейчас толкали. А он уже только что вытолкали. Представляете, вот такая весна, а так вот все замело у нас. И никто уже эту дорогу не почистит, поверьте. Так теперь оно пока само не растает, будет вот это все стоять дело. Ну там прям вот видно, приближу максимум, да? Вон там прям такая вот каша на дороге. Машина поедет, будет вот видно. Прям под колесами каша огромная. Он ее аж все елтозит. Видите, там колея такая. И там они у нас застревают уже второй день машины. У меня видео о том, как машины тут становятся. У нас их выталкивают. Да, ну такое там у нас дело на дороге. Как не подойдешь, кто-то да застрял.